Я Баркальцев Николай. В больнице нахожусь с 2010 года. У меня сломан позвоночник. С детства самого я болею сахарным диабетом. В 1997 году из-за диабета я попал на отделение гемодиализа. У меня отказали почки. Сейчас меня мучают очень сильные боли. Я обращаюсь ко всем людям, которые могут помочь, которые не очерствили душами и еще верят во что-то доброе. Просто кто может, помогите мне. Мне очень нужны деньги для того, чтобы дальше выжить как-то в этой ситуации. Вы прекрасно знаете, какие сейчас дорогие лекарства, как все дорого. Просто кто может, помогите, кто чем может. Очень вас прошу. Похватит.